Знали ли вы, что попугаи — одни из самых умных птиц на планете? Они могут не только повторять слова и звуки, но и понимать их смысл. У попугаев крепкий клюв, который помогает им легко раскалывать твердые орехи и семена. А еще они обладают отличной памятью и могут запоминать целые фразы на многие годы. Некоторые попугаи живут до 50 лет и дольше, что делает их настоящими долгожителями в мире птиц. Вот такие удивительные создания живут среди тропических лесов. Поставь лайк этому ролику и подпишись на канал, чтобы узнать много интересного о мире.